называется, ну, условно, «Стихия животных». Вот. Да. «К нам в гости приходят волки, длинные языки, седые холки. Волк, волк, какой от тебя толк? Мы не волки, мы мальчики лет 6, Илюшка с Кирюшкой. Мы ходили по улицам, считали ворон, видели автобус из Коробея, потом повзрослели, потом придем и ляжем в твоей постели. Мышь, мышь, не спишь? Не сплю, считаю. Комья земли, коренья, камешки, клубеньки, всемирные преступления, твои грешки. Красное эхо окраину. Ходят большие краны, желтые травы, железные земли, воздушные переправы. Нет ни матери, ни отца, ни дерева, ни сеятеля, ни жнеца. Полдень, фабрика, узкая колейка, кирпичная крошка, цветая кошка, быстрая змейка». И последний стишок. «Август, игра в квадрат. Перейдем пустыню, окажемся за честными, около склада, синего неба. Ветер гоняет пыль, гнилое место, несколько геометров расчерчивает пространство. Атлеты готовятся грезить. Скоро наступит вечер. Давай исчезнем». Все, спасибо вам.